На телеканалі Тоніс і запрошуємо до перегляду програми і постасі спорту. Екстремальні розваги на свіжому повітрі захоплюють та вражають своїми перевагами. Так, у зимовий період доступний особливий вид відпочинку, що звучить як синонім гарному настрою та потужному заряду бадьорості. Катання на лижах та сноуборді. Цьому і присвячений наш сьогоднішній випуск. Це скорость, та екстрим. Это что я, сноубордист получается? Ты уже сноубордист, ты можешь крутиться, прыгать. Кажется, главное иметь при себе на занятиях смелость. Развернули, перенесли вес Видишь, как просто? Все, ты уже сама едешь. Молодец. Лыжи, сноуборд, каждому свое. В любом случае, начнешь иначе смотреть на зиму. Это адреналин, который прямо моментально в тебя влазит, и ты начинаешь его кушать ложками, бедрами. Люди отдыхают, люди радуются жизни, люди заботятся о здоровье. Вот это сейчас модно. Масовий ентузіазм викликає в українців катання на лижах та сноуборді. Це весело, екстремально та сучасно. Взимку засніжені схили наповнюються прихильниками активного відпочинку, людьми різного віку та статі. Ми теж вирішили долучитись до екстремального спорту та вирушили до київської буковелі, щоб дізнатись, як розвивається зимовий відпочинок в столиці, чому люди віддають перевагу лижам чи сноубордингу і з чого варто почати новажкам. Сіп'яр популярний гірськолижний комплекс столиці Це не тільки база тренувань збірних України зі сноубордингу та гірськолижного спорту, а й місце проведення всеукраїнських та міжнародних змагань. А сьогодні комплекс відкриває багатогодинний спортивний марафон, лижні та сноубор, змагання серед інструкторів та тренерів за кубок протасового яру, де кожен учасник зможе насолодитися катанням та продемонструвати свою майстерність. Україна взагалі общесімільними шагами пройшла вперед, як сподіваюся, і вся страна в Європу, так і ми в наш лижний мір. Ми зробили сразування серед е, бувших спортсменів, тих, хто зараз працює на комплексі від інструкторів і тренерів. То есть соревнуются только они между собой, соответственно, это зачет школ. И вот мы выясним, кто у нас наиболее профессиональные спортсмены. А вы поміряться силами та обменяться досвідом на святкувание ювелирного столичного комплексу, зібрались ветераны гирского лыжного спорта та сноубордингу, спортсмены спортсмени та провідні фахівці индустрии. Высокое количество адреналина, соревнования тренеров, инструкторов, чтобы клиенты, с которыми мы работали, видели на что достойны их тренера? Я 15 лет назад бросил уже карьеру горнолыжную. Для меня это были первые соревнования, поэтому я сейчас нахожусь в таком... Главное, что я в тройке, так все хорошо, все довольны, все счастливы. Вот и сын пришел. Маленький, он уже и на лыжах пробовал чуть-чуть, и уже и на сноуборде будет сейчас, сейчас тоже чуть-чуть пробовать. Ну, для эксперимента. Другим что-то понравится. Дух суперництво на трассе, борьба лыжных шкіл, ферия спортивных успехов, эмоций и вражень. Насолодиться уникальной змагальной атмосферой сельско лыжного спорта и сноубординга смог каждый отведывающий комплексу. Наплыв энергии, адреналина. Ну, правда, я немножко переживал, но ничего, я быстро собрался и, ну, в общем, было весело. Со мной были друзья, меня поддерживали. Сегодня бесплатные подъемники, прекрасная погода, призы. Супер, можно участвовать, можно веселиться. Швидкість, адреналін та радість від вдалого спуску сьогодні свято для всіх, хто не чекає весни та тепла під теплою ковдрою, а насолоджується зимовими видами спорту. Відтак кілька десятків прихильників активного відпочинку зібрались разом, аби стати учасниками яскравої зимової спортивної події, святкування 30-річчя гірськолижного комплексу Яр». праздник отличный. Удался однозначно. Это круто. Это скорость, это экстрим. И все, кто любит какие-то экстремальные виды спорта или просто проводить приятный досуг на свежем воздухе, то горные лыжи или сноуборд это самое Ну, Пробуйте и то, и то. И в любом случае на чем-то понравится. Найсильніші інструктори та команди визначили за кращим часом подолання траси. Кульмінацією зимового свята стало нагородження переможців змагань, які отримали корисні для роботи та улюбленої справи призи. Популярність зимового дозвілля важко переоцінити. Досить було просто озирнутися навколо. Хтось вдосконалює стрибки і акробатичні трюки інші відпрацьовують техніку спуску з гори на лижах чи сноуборді. Сьогодні тут панує справжній гірськолижний дух Протасів Яр. Найпопулярніше місце в столиці, де є все необхідне. Як для новачків, так і для професіоналів. Сюди з'їжджаються і сімейні пари, і люди похилого віку, і діти, і молодь. Тож давайте дізнаємося, які основні причини встати на лижі або борт. Спорт це двіження, це життя, це адреналію. Ну, Здесь хороша, як правильно сказати, аура. Просто аура, люди отдыхают, люди радуются жизни, люди заботятся о здоровье. Желаю всем красиво кататься. Мой отец был военнослужащим и служил на границе с Польшей до войны. Я с 34 -го года рождения. А там в детском саду привезли лыжи. И вот эти лыжи со мной уже... 83 года. Понимаете, это уже не образ жизни. Я не могу дома сидеть. Я пенсионер. Но я на даче работаю летом, бегаю там, катаюсь на роликах, на велосипеде плаваю. Потому что без движения ну, просто нет никаких сил. Вот я сегодня утром проснулся, смотрю, дождь капает. Думаю, Ой, кошмар, что ж теперь будет с трассой, а? Ну, правда, пришел, смотрю, нормально все. Я говорю, я бы еще немножко суперсементиком посыпать, как у нас на, на всегда делалось. Чтобы она жестче стала, а то лыжи проваливаются. Это адреналин, который прямо моментально в тебя Влазит, и ты начинаешь его кушать ложками, бедрами. В любом случае начнешь иначе смотреть на зиму. Это ну, в любом случае это здоровье. Я работаю на свежем воздухе, я, ну, я просто не болею зимой. Я катаюсь больше на сноуборде, потому что сноуборд мне нравится. В нем ну, больше свободы, ну, каких-то больше трюков. Непереваршені відчуття від катання притягують все більше прихильників зимових видів спорту, лижників та сноубордистів. Для багатьох саме такий відпочинок став улюбленим хобі, що дозволяє в повній мірі відчути задоволення від зимового дозвілля. Для тих, хто хоче отримати свою порцію адреналіну та порадіти снігу, ми з'ясували, як можна навчитись кататись на борті на засніжених схилах столиці. Простий зовнішній вигляд сноуборду оманливий. Ця дошка стала справжньою сенсацією в зимовому спортивному спорядженні. Здається, ця швидкісна машина в досвідчених ногах спритно ковзає, хальмує і входить повороти ювелирно. Лет 10 назад еще не было никаких секретных таких методик, стоек. А борды какие были? Ужасные. <реклама> вот я бы сейчас бы эти борды использовал исключительно как настил на крышу. Час і мені долучитись до зимового божевілля та відкрити свій перший сезон катання на сноуборді. з якими проблемами на схилі стикається будь-який новачок. Знає Іван Барбу, інструктор та тренер зі сноубордингу. Він знає про це вид спорту все і навіть більше. Сьогодні Іван розповість, як навчитись ковзати по снігу та приборкати дошку. ставят на лыжи, чем на сноуборд. А сноуборд молодежнее, современнее и чуть-чуть сложнее, чем лыжи, но только в начале, потом веселее. Дело вот в чем. На лыжах, на обычных карвинговых лыжах, вот на которых катается большинство людей у нас на протосом яру, они просто катаются. Они могут прыгнуть прямой прыжочек, ничего такого особого не сделают. Кататься дугами или прямо. А на сноуборде у тебя намного больше вариантов. Ты можешь крутиться, прыгать сразу уже, когда учишься кататься. Там все всякие трючки делать на склонах. И мне кажется, это подкупает. Сноубординг – это демократичный дух и новаторский подход. Проте Но новачкам не следует кататься на самоте, а начинать лучше с невеликих схилов. Мне кажется, главное иметь при себе на занятиях смелость и уверенность. Я бы не сказал, что нужна прям какая-то специальная физическая подготовка, если ты хочешь просто кататься. А если ты уже хочешь заниматься профессионально, тебе надо дополнительно сидеть на диете, ходить в тренажерный зал, ходить в батутный зал, ходить на гимнастику. Послушай, это все это дальше там в начале. Главное, что ты должен знать, это что тебе нужна доска, обязательно теплые перчатки невязанные и штанишки, куртка любая может подойти. То есть я правильно, да, сейчас и Да, да. Ты одета вообще прекрасно. И оператор, кстати, тоже. Я, тебе приваблює перспектива приеднаться до армии любителей катания по схилах, варто опанувати азы безпечної езды. А что со мной? Что нужно знать на мечку? На склоне вообще, когда он да только пробую сноубординг. Первое, что ты должен знать, что а самому ты ничему не научишься. Есть самоучек очень много здесь, и в итоге они все равно через год приходят в школу, к тренеру, говорят, переучи, первое, что должен ты сделать, когда учишься кататься на сноуборде, это взять тренера хотя бы на одно занятие, который тебе расскажет, как падать, как вставать, как застегиваться, выстегиваться. Например, если мы с тобой пойдем грабить банк, с какой... Убивать дверь. И У меня на... левая лучше растянута. Ставишь, тогда правую ногу по носки, нажимаем доску, носку, чтобы она не шаталась. Все, очищаем. Максимально прижимаем ботинок с какое это спинка креплений. Есть передний и задний кант. Сейчас я тебя буду учить кататься на заднем канчике. Это самое простое и основное. Зная это, ты уже сможешь елочкой спускаться по склону и ловить свой первый кайф езды. Ты должна стоять на ведущей ноге, в зависимости от направления э, стороны, в которую ты едешь. Например, едешь ты вправо, да. Стоишь на правой ножке. Едешь на левой ножке, стоишь на левой ноге. Правильно. Никогда под ноги не смотришь, смотришь туда, куда ты едешь. При том, что плечо твое и взгляд должны смотреть в одну точку. Для того чтобы доска точно так же двигалась по направлению. Следующее: ручки мы держим на ножках, на бедрах, но вот так ни в коем случае не катаемся. Если ты хочешь упасть, и сильно, так что тогда всегда стой на задней ноге, сутулься, крутись вот так, вот руки делай так, ты упадешь лучше всех. Немного всем телом отклоняться на склон, чуть-чуть. Только э, регулировать это надо скоростью. На маленькой скорости сильно отклоняться нельзя. Следующее. Сейчас мы будем с тобой ехать на пяточках. Мы едем с тобой из стороны в сторону. Мы не давим двумя пяточками на кант, задний кант. Мы стоим только на одной ноге и одной пяткой ведущей ноги давим на кантик, давим вниз и немного назад, отклоняя доску. Двумя пятками мы давим в том случае, когда хотим вытормозиться. Отлично. Давай мне ручки. Я сейчас немножко вытяну. Отсюда. Від теорії до практики. Час для першої спроби підкорити сноуборд. Для початку над завданням впоратись з рівновагою. Все, їдемо туди. Молодець. Не відклоняйся назад. Тепер на другу ногу. Вес тела переносимо на праву. Молодець. Развернули, перенесли вес тела. Видиш, як просто. Все, ти вже сама їдеш. Носочки у нас всегда подняты. развернули плечика, перенесли вес тела, отклонились. Отлично. Круто, ты умничка. Молодец. Вот и сама. Все есть. Это сделали. Ху! Мне Дай, кажется, я... очень быстро и легко. Кто хочет раз жить не вставал на борт, потом ноутмину захочет. Відчути эти эмоции от катания снова и снова. С вами была программа «Ипостаси спорту» на телеканале «Тонис». Я і ведущая Юлия Пальков. Будьте сильными!